раз. Угу. Да. Так. Во-вторых. Дивись. пацанчик классный. А вот они сидят тут. Одевушку с меня подошли. Лежит всего. Сука епада. Впереди похож на ларин. Да, чуть-чуть. Они, магазины пособирали магазины собирать так расскажи тебе на уже расскажи по своему будущему сыну где папа О, находится звучит okay. магазин ага бачи у них калашей цех а? Це смешники да походу да. у них калашей да да конечно демми портфель буду который Тут такие сейчас работали. мы все, соберем да, да, надо вообще поговорить Давай. Давай, скажи пару слов Своему сыну Ой, профессор, это звучит Дуже грустно, как ты сейчас скажешь Да, уже грустно Куртку хотим забрать тоже Папа Вы уже имя придумали? Да, как? Мишка Миша, Миша Аня, слушай сейчас сидит в окопах да, и делает все, чтобы у тебя было свободное, чистое небо над головой никаких ни россиян ни уродов чтобы ты мог спокойно учиться расти и быть достойным настоящим проможным украинцем Также запоминается папе души вашка ну и всяким всем но это